тоже ну, ты тоже в камере тогда. Да, Потому что мы же без палитры, без всего. да. Хорошо, я включаю. Вот мы подошли к той территории, когда чайничек тибетский в виде зеленой черепахи надо показать конструктивно. Для этого мы берем лезвие наше любимое и, начиная с шапочки, вот стоит перед нами, да, шапочка, потом сам заварник, да, и потом вот этот остров, 3 части. И в него вставлены вот такие латунные или какие-то посеребренные 4 таких, сейчас я скажу, как они называются, держатели, да, за которые вынимаются эти части один из другой. И нам надо показать их конструктивно, чтобы люди могли понять, что, допустим, вот это цилиндрическая часть, а это прямоугольная часть, так? А черепаха это скульптура Animals. Давайте попробуем это сделать лезвийком. И вот давайте сверху начнем. Кто у нас вверху? У нас вверху у черепашки такое впечатление, что там находится... если мне кто-то повернет, Павлуш, поверни мне, или Вовочка, вот эту, чтобы она была на меня смотрела. О, стоп, отлично, она на меня смотрит. Такое впечатление, что это тоже маленькая черепашка. Давайте мы ее, у нас свет слева, сбоку. Вот отсюда у нас свет, мы так и тянем нашу графическую территорию. Вот. И давайте себе скажем, что много этого делать нельзя, потому что акварельность, вот эта вот изумрудная акварельность, она и есть красота этой керамики. Давайте, вот здесь блечок есть у этой маленькой черепашки, или это головной убор нашей большой черепахи, не знаю. Вот. И мы себе скажем, что в данном случае мы начинаем уже не акварелить, а рубить графическим образом. Так. И вот такое впечатление, что на кончике нашего лезвия находится лампочка. Давайте немного шкребанем. И вот бликовая территория. Давайте вот эту бликовую территорию немного обозначим. Ведь керамика этой чайной